программу «Якутия Лайв». С вами Ирина Ефимова. История государственной службы в России насчитывает несколько столетий и неразрывно связана с созданием российского централизованного государства. За время своего существования госслужба прошла серьезный этап становления и развития. Работа в органах государственной власти сегодня – это мечта многих или люди предпочитают другие сферы деятельности? О том, как сегодня налажена система госуправления республики, сколько желающих получить место работы в администрации или в правительстве, мы поговорим с руководителем департамента внедрения изменений администрации главы правительства Якутии Натальей Членовой. Добрый вечер, Наталья Владимировна. Добрый вечер, Ирина. А давайте начнем с вопроса о том, насколько сегодня вообще госслужба популярна у молодежи. Охотно ли люди идут на госслужбу вообще? Это ответственность, нагрузка, как мы знаем. Ну, я бы не сказала, что что-то изменилось особо, но что-то изменилось. Сказать, что молодежь не хотела бы работать в государственной службе, так нельзя сказать. Например, в моем департаменте превалирующее большинство все-таки людей достаточно молодого возраста, которые хотят развиваться, которые хотят расти, и часть людей, наверное, 1/3 пришла туда с университета и получала компетенции и навыки именно в департаменте. Второй вопрос, насколько большие конкурсы сегодня, да, и насколько большое количество людей приходит на эти конкурсы. Да, есть ли из кого выбирать? Наверное, хотелось бы сказать, что все-таки, наверное, уменьшилось количество людей, которые сегодня стоят в очереди, приходят на конкурс и заявляют свои права на то, чтобы занять то или иное место в составе той же администрации главы правительства. И, возможно, это и тоже нормально, потому что сегодня мы совершенно в связи с другими вызовами, с другим временем, мы совершенно по-другому подбираем в том числе и кадровый состав. Мы ищем, мы хантим, мы приглашаем, мы мотивируем людей на приход к нам, и здесь такая кристаллизация происходит кадрового состава, и я не скрываю, что если раньше мы могли просто объявлять конкурсы, выбирать из тех, кто приходит, и приходило значительно большее количество людей, чем сейчас, вместе с тем мы вышли на качество, мы понимаем четко, какие компетенции нужны нам, в каких сферах эти люди могут работать и как мы можем заинтересовать этих людей для того, чтобы пригласить к себе на работу. Я напоминаю зрителям, что мы работаем в прямом эфире, и задать вопрос гостю можно, позвонив прямо сейчас в студию по номеру 42 14 39 или по номеру горячей линии в мессенджере Telegram отправить свое сообщение по номеру 8 914 235 0502. Ну, раз мы заговорили про компетенции, вот какие ключевые компетенциями должен обладать любой госслужащий? Здесь сложный вопрос. Я буду рассуждать на эту тему то, как считаю я. Я все-таки не являюсь руководителем департамента кадровой политики, и поэтому подменять не буду, но так, как видится мне, это следующее. Вообще, раньше была пословица «хороший человек не профессия». Вот, наверное, сейчас, имея определенный опыт, не соглашусь. Вообще такие вещи, как этика, воспитание, готовность к изменениям, готовность обучаться, желание, горящие глаза — это, наверное, ключевое. Ну и плюс там желание брать на себя ответственность, желание работать вне поставленных рамок, задач, функционала — основное. Инструментарий, которым мы сегодня обладаем, можно научиться. Вообще можно быть 100 раз обученным, квалифицированным, иметь там хорошее образование, но вместе с тем быть неэффективным менеджером или неэффективным человеком, в том числе, неважно, в государственном секторе или не в государственном секторе. Поэтому, наверное, то, что я перечислила, это ключевое, а все остальное — это то, что можно наработать при желании, при горящих глазах человека, который приходит, в том числе в государственный сектор. А как вообще повысить авторитет госслужащего? У нас вот слово «чиновник» в последнее время приобрело такую такую коннотацию. Ну, окрас определенный. Да. Но на самом деле даже то, о чем я сказала, что если раньше на место было по 7, по 10 человек мы могли наблюдать, которые проходили на вакантное место через конкурс, сейчас, конечно, сократилось количество людей, и это тоже маркер, и это говорит о том, что сегодня нет большого количества желающих, кто бы хотел прийти, занять, там, взять на себя ответственность. Вместе с тем, как делать так, чтобы люди приходили, хотели, желали, и чтобы в глазах людей люди, которые служат им, государству, были в их глазах достаточно хорошо окрашены, скажем так. Да? Надо начинать с себя. Вообще, насколько ты компетентен, насколько ты квалифицирован,
насколько ты хорошо одет, хорошо выглядишь, да, насколько ты развиваешься в государственном секторе, насколько ты ответственный, насколько ты справедливый, эмпатичный. Зависит и то, как твои сотрудники хотят ли остаться в государственном секторе, хотят ли рекомендовать своим знакомым прийти в государственный сектор. И вообще, насколько они хотят равняться на тебя или там на коллегу, который рядом с ним работает, и хотели бы туда приходить. И в случае, если это будет, и мы будем сами себя уважать, сами развиваться, быть конкурентоспособными, и вообще, когда задают вопрос, что такое конкурентоспособный, как оценивать конкурентоспособность чиновника, да, государственного гражданского служащего, я всегда говорю, для меня очень просто. Если тебя приглашают в крупные корпорации, если бизнес предлагает тебе работу и пытается тебя хантить, ты конкурентоспособен. И вот если таких людей будет достаточно много в государственном секторе, я думаю, что и большее количество захочет там работать. Ну вот вы занимаетесь аналитикой и внедрением новых решений в системе работы госуправления. Да? Вот расскажите, какие задачи перед вами стоят. Ну, здесь, наверное, нужно сказать, что то, что мы делаем, это неотъемлемая часть деятельности лаборатории государственного управления 4.0. Она уже 4-й год действует. Это структура, которая не является юридическим лицом, она не входит в какую-то структуру какого-то органа власти. Это просто ряд людей, которые изъявили желание в нерабочее время, по вечерам, в выходные, заниматься развитием и систематизацией развития государственного управления. В это входит 4 блока. Это работа с данными. Я думаю, что еще сегодня удастся поговорить об этом направлении, важнейшем направлении. Это работа с людьми, с их развитием, с компетенциями, с тем, как они себя ощущают, самочувствием людей. Это работа с проектами и процессами, ну, тоже неотъемлемые инструменты государственного управления сегодня, и со стратегией. Все, наверное, это опоясывает корпоративная культура и цифровая трансформация. И вот эти 4 блока, 4 слона, в рамках которых работают сегодня все команды изменений в Республике Саха-Якутия. Это наши 4 блока, которые мы для себя выявили как основные. И вот в рамках этих блоков мы развиваем государственное управление, пытаемся его трансформировать. Ну, теперь давайте поговорим о том, чего удалось достичь за несколько лет работы. Вообще сложный вопрос, потому что в государственном секторе очень сложные материи, и их очень сложно нащупать. И я, когда рассказываю об этих вещах, мне иногда кажется, что я говорю как будто бы обо всем и ни о чем, потому что очень сложно все вещи, которые мы внедряем в государственный сектор, оцифровывать и высчитывать, и определять динамику. Потому как правило, не такое большое количество времени мы находимся в государственном секторе, серьезная ротация, сменяемость и лидеров, и команд, и поэтому вроде бы и сложно, но сегодня уже есть какие-то маленькие победы, и о них можно говорить. Вот, например, в рамках процессной деятельности у нас более 3 лет идет проект по оцифровке процессов и оптимизации процессов. И там мы попытались выявить какие-то считабельные вещи, на которых мы можем сейчас основываться и которые можем наблюдать в динамике. Проект шел 3 года. Почему? Потому что нам нужно было описать все 100% процессов во всех исполнительных органах государственной власти, что происходит и что нужно сделать, чтобы их улучшить. И вот за небольшое время мы проанализировали 15 тысяч процессов, которые происходят в исполнительных органах государственной власти. Все эти процессы были не только описаны и проанализировано, кто в них задействован, как задействован, почему нужны они или не нужны. И каждый из этих процессов в том числе был положен в формулу, нужен он, не нужен, как его нужно оптимизировать, ну, возможно, даже от него отказаться. Поэтому что мы достигли? 30% процессов мы оптимизировали и уменьшили время протекания процессов. Мы на 14% избавились от определенного документооборота, по которому мы поняли, что мы можем обходиться без него. Мы на 28 примерно процентов высвободили время первых лиц, это министров и сотрудников. И также нам удалось, самое главное, это отфиксировать, что сейчас происходит, для того, чтобы наблюдать за динамикой. Проект не закончен.
и он не будет закончен никогда. В развитых странах в государственном секторе есть отдельные люди, которые занимаются постоянным улучшением процессов. И нужно постоянно их оптимизировать и высвобождать время у людей для стратегирования, потому что самое страшное, что мы выявили в рамках анализа процессной деятельности, это то, что мы с проектами и стратегией работаем предельно мало, не превышает процент 10%. И мы, как пожарники в государственном секторе, работаем с ежеминутными, ежесекундными задачами и проблемами, но что необходимо сокращать в общем процессе и все-таки уделять больше времени стратегированию и каким-то таким комплексным вещам. То есть предполагается, что министры, вот это самое высвободившееся у них 20% времени, будут заниматься именно стратегией. Их силы были направлены на те точки роста, на которых условно не хватало времени, на которые не хватало ресурсов. Ну и плюс не обошлось без оптимизации. Тоже были статьи. По итогам данного проекта был оптимизирован состав. Порядка 120 человек на самом деле, государственных гражданских служащих. Это были и те ставки, которые не замещены, и те, которые замещены. Поэтому здесь большая работа была проведена с точки зрения оптимизации. И оптимизация — это, говоря простыми словами, сокращение. Сокращение — это сокращение. Вместе с тем мы переквалифицировали тех людей, которые были сокращены, в том числе, да, на какие-то другие задачи, и не просто оставили их за бортом, а просто попытались совместно с ними найти наилучшее место применения для их компетенций. Но при обсуждении порой в социальных сетях можно найти высказывания о том, что такого рода департамент — это такой рудимент в системе, ненужный совершенно. Давайте ответим хейтерам, почему важно, чтобы департамент существовал и свои функции исполнял. На самом деле не так много хейта, как могло бы показаться. Вообще департамент внедрения изменений, коими мы недавно стали, да, на базе департамента процессного и проектного управления, он единственный в системе государственной власти в Российской Федерации на сегодняшний день, из известных, да, мне. Хотя в корпоративном секторе это давно не новость, в бизнесе это давно не новость. Такие структуры действуют и помогают системе меняться, трансформироваться, там, корректироваться и так далее и тому подобное. То есть за образец вы брали, получается, пример крупного бизнеса? Нет, просто государственный сектор — это крупнейшая корпорация на самом деле. И по большому счету мы от корпораций мало чем отличаемся. Есть, конечно, ряд отличий. Вместе с тем, то, как развиваются корпорации сегодня, так и развивается государственный сектор. И это стало неотъемлемым инструментом, который сегодня помогает государственному сектору. На прошлой неделе в Якутске прошел 6-й модуль программы «Муравьев-Амурский 2030». Его основной темой стали коммуникации в госуправлении. Вот давайте подробнее об этой программе. Я слышала, что это кадровая программа, что это для тех людей, которые хотят поступить на госслужбу или которые уже являются госслужащими. И конкурс открыт был для соискателей со всей России, я так понимаю, да. И по результатам его должны быть места именно в Арктике и Дальнем Востоке. Правильно, да? Все верно. Программа действительно годовая, серьезнейшая. Она стартовала буквально недавно, но уже зарекомендовала себя. Ее запустила Сколково по заказу Министерства развития Дальнего Востока и Корпорации развития Дальнего Востока и Арктики. Действительно, ее целью является найти 50 соискателей, которых нужно отобрать по компетенциям, которые должны определенным требованиям соответствовать. И в рамках этой годовой программы эти соискатели должны стать крутыми управленцами, которые хотят и готовы занять должности на территории Дальнего Востока и Арктики, соответственно. Всего из 8 модулей, ряд модулей уже прошел. Они проходили и на территории Приморья, Сахалина, на территории Камчатки. И вот в Якутии был тоже модуль, действительно. И к нам приехало 45 соискателей, людей, которые участвуют в программе, и 20 экспертов. Ну и там выступал глава нашей республики Александр Сергеевич Николаев. Расскажите, о чем он там говорил. Да, конечно, встречи с главами в тех регионах, которые посетили, значит, конкурсанты, всегда предусмотрена встреча с первым лицом. И задача у организаторов познакомить ребят с тем,
как происходило становление личности и как воспитание, детство, культура и так далее влияли на развитие управленца, который в итоге занял первую ступень по управлению в регионе. И Арсений Сергеевич был не исключением. Я присутствовала на этом разговоре, он был достаточно откровенный. И Арсений Сергеевич рассказывал о том, как прошло его детство, какая была его семья, какие были заложены основы для того, чтобы сегодня сопровождать его в непростом деле по управлению такой огромной, уникальной территорией, как Якутия. И он рассказывал о том, что ему помогает с детства сегодня быть в ресурсе и быть эффективным менеджером. Особое внимание в рамках модуля уделялось прикладным аспектам работы на госслужбе. Был практикум. Какие задания были у курсантов? Вообще у курсантов есть уже сегодня 7 проектов, и программа в целом, она зиждется на 3 основных блоках. Это теоретическая, скажем, часть, погружение в вопросы в целом, теории, да, и личностное развитие. Второе — это проекты, проектная деятельность и проектные работы, которые по итогам команды должны представить на суд, значит, организаторам программы. И третий блок — это погружение в регионы. И есть сегодня 7 проектов, которые сопровождаются командами. И, конечно, Якутия была очень интересна определенным блоком из этих 7. Это и развитие городов. Они смотрели, как в этих условиях мы создаем пространство и лучший город на вечной мерзлоте, да, о том, как мы заявляем. Им очень был интересны СМП вопросы, были интересны вопросы малой авиации. Они отдельно приезжали и смотрели, делились опытом по данному вопросу. Но по иным проектам чуть менее было интересно. Вместе с тем, в целом, было очень большое желание погрузиться в уникальные особенности региона и в то, какие уникальные управленческие инструменты мы здесь применяем и что нам позволяет занимать достаточно лидирующие позиции не только на Дальнем Востоке, но и в целом среди субъектов Российской Федерации. Среди курсантов ведь и якутяне тоже есть. Да, есть 2 представителя от Якутии. Мы тоже их наблюдаем в программе, смотрим за их развитием и в том числе учитываем в своем кадровом потенциале. Какие образовательные проекты можно отметить как полезные, интересные, перспективные для тех, кто работает в системе госуправления? Ну и для тех, кто собирается пойти на госслужбу. Ну, во-первых, в Якутии нам повезло, потому что у нас есть корпоративный, скажем так, университет главы, Высшая школа инновационного менеджмента, которая сегодня создает программы для государственных гражданских служащих. И мы очень много оцениваем. Это один из тоже, кстати, примеров того, что делается в рамках государственного управления. Мы почти 90% всех государственных гражданских служащих провели по оценке компетенций, на основании чего делаются серьезнейшие программы образовательные для чиновников у нас в Якутии. Есть, естественно, РАНХИКС, в рамках которых это Мекка для государственных гражданских служащих, где они могут получить программы. Слава богу, у нас сейчас Дальний Восток подтягивается и Дальневосточный федеральный университет. Я сама буквально год назад закончила программу переподготовки Master of Public Administration. Извиняюсь за иностранные слова, но так называется эта программа, она достаточно сильная, и эта программа предусматривает также развитие 100 управленцев для Дальнего Востока. Тоже предлагаю обратить внимание на эту программу. Ну и Муравьево-Амурский. Сегодня одна из программ, где ты можешь быть замечен, и программа, в рамках которой ты можешь вступить на карьерную лестницу, в том числе в государственном секторе, Но вот эта программа, она рассчитана на год, вы сказали. То есть, получается, эти соискатели, курсанты, они должны за год стать идеальными госслужащими? А тут вопрос в том, что в целом идеальных людей их ведь не бывает, и не важно. Я бы вот не стала, я вообще не отделяю государственную гражданскую службу от, вот я говорю, корпораций, бизнеса и так далее. Сегодня перед государственным гражданским служащим стоят вообще серьезнейшие задачи, и мы достаточно конкурентоспособны, те, кто хочет развиваться, меняться и управлять. Поэтому, да, нет, этот год — это просто как, знаете, микроволновка, это так сейчас называют, когда в очень сжатые, быстрые строки в голову человека, значит, вливается определенный объем, огромный объем, между прочим, информации. Ну, что там говорить, в программе ребята у нас учились без выходных и в субботу и воскресенье по 12-15 часов.
в том числе в ночное время, ребята тоже получали задания и работали. Поэтому да, достаточно в короткие сроки им нужно напитаться информацией и получить какое-то личностное развитие и далее следовать своей цели. То есть хороший госслужащий, он может быть хорошим сотрудником корпорации и наоборот, бизнесменом? Вот в рамках, углубляясь в инструменты, которые мы сейчас применяем, очень сложно, да, говорить в формате передачи, но да, безусловно, инструментарий менеджмента, он один, вне зависимости от того, где ты осуществляешь свою деятельность, в государственном секторе, в правоохранительных органах, в бизнесе и так далее. Поэтому если ты обладаешь этим спектром инструментария и правильно, системно и осознанно можешь его применять, ты просто хороший менеджер. Неважно где. Но это был 6-й модуль же программы, а там были люди, которые сошли с дистанции? Я не могу сказать, потому как не являюсь организатором программы, но вовлеченность очень высокая тех ребят, которые к нам приезжали. Вот 50 у них сейчас слушателей. Насколько я знаю, должно было быть 55. Сейчас их 50. Возможно, 5 либо сошли с дистанции, либо по каким-то личным причинам отказались от программы. Но к нам приехало 45 представителей, и все были активны все дни и очень вовлечены во все процессы. Но возвращаясь к названию модуля, госслужба — это ведь не только выполнение задач, которые ставит перед тобой руководитель, но и широкий спектр взаимодействия с коллегами из других ведомств, работа с населением. Вот насколько сегодня госслужащие готовы к правильной, результативной, эффективной коммуникации? Ситуация такая, вообще, как крупная корпорация, еще раз возвращаюсь к этому вопросу, очень сильная корпоративная культура в государственном секторе, что, с одной стороны, хорошо, с другой стороны, очень плохо, потому что очень быстро меняется, значит, внешняя среда, внутренняя среда, и на самом деле сегодня государственному сектору это мешает очень быстро успевать и бежать за временем. Ну, государственным гражданским служащим не то, что это мешает, просто очень тяжело. Через надрывы, через срывы, через выгорание иногда. Поэтому, ну, я думаю, что здесь нужно говорить о том, что... Ну, вот про коммуникацию. Да, и я хочу сказать, что также государственный сектор, он очень вертикален, и это очень мешает. Поэтому сегодня мы инструменты внедряем матричного взаимодействия, горизонтального. Нас как учили всегда? У вас есть задачи, есть поручения, и в рамках функциональных задач вы должны отчитываться. Сегодня мир изменился. Мы не работаем в рамках только своей должной инструкции и своего функционала. Мы должны уметь коммуницировать, взаимодействовать. Поэтому проектное управление, поэтому матричная система управления. Сегодня в государственном секторе очень много государственных гражданских служащих, которые в одной задаче выполняют роль руководителя, а в другой роль специалиста или исполнителя и подчиняются человеку, который ниже по статусу и должности в рамках основной функциональной деятельности. Поэтому сегодня государственному сектору некуда деваться, он, безусловно, готов. Ему, конечно, тяжело, потому что слишком, как я сказала, долго выстраивалась эта система и эта культура. Вместе с тем, сегодня мы двигаемся, а кто не двигается, к сожалению, не задерживается в системе. Но вот эта вот система, эта культура, близкая к корпоративной культуре, она приводит к тому, что люди начинают действительно говорить на каком-то своем языке. Да? А что нужно сделать для того, чтобы с людьми власть разговаривала на одном уровне? Потому что зачастую при решении проблем мы разговариваем на разных языках. Вот насколько сегодня удалось изжить бюрократию? Вообще бюрократия, это же слово такое, оно завязано абсолютно на человеке, на здравом смысле и на том, эмпатичен ты или нет. Если ты получаешь какое-то обращение гражданина, то вопрос того, проникся ты, не проникся, насколько ты ответственно и честно перед собой в первую очередь обращаешь внимание на судьбу человека, который стоит за письмом, обращением и так далее. Поэтому здесь вопрос не бюрократии. Вообще чиновники очень быстро, если они прониклись, если они эмпатичны, вообще все там очень быстро происходит. Поэтому на самом деле вопрос и проблема остается,
Но сегодня, правда, очень много людей, которые совершенно по-другому подходят к своей деятельности и которые совершенно по-другому смотрят на свои задачи. И эмпатия, справедливость — это сегодня основные столпы, на которых зиждется вообще государственный сектор и чиновники, которые занимаются этим. Есть чем работать, не буду скрывать, но рада наблюдать за тем, что качественно меняется состав людей, которые с этим работают. То есть наши чиновники, они сегодня в недалеком будущем, это эмпатичные, прежде всего, человечные люди. Однозначно. Ну, давайте вернемся к программе госуправления 4.0. Она уже давно внедряется. На какой стадии сегодня находится реализация этого проекта? Потому что, ну, вроде бы до окончания остается буквально год, но вот вы сейчас сказали, что она никогда не закончится. Она никогда не закончится. Мы действуем достаточно системно в рамках 4 направлений, которые я ранее называла. Очень большое сейчас внимание уделяется, в том числе Департамент внедрения изменений ведет огромнейший блок, который связан с данными. И эти данные должны позволить, и мы создаем те пространства, наша миссия, создавать пространства, которые помогают управленцам принимать качественные управленческие решения, основываясь не на данных, не интуитивно, не потому что они там запросили в ручном режиме какие-то сведения и здесь и сейчас что-то быстро в пожарном режиме решают. У нас в том году появился личный кабинет главы, в котором сейчас достаточно большое количество блоков. И Арсений Сергеевич сегодня имеет доступ к ежедневной оперативной информации. Эта информация постоянно меняется ежедневно, на ежедневном режиме. Также к этим данным сегодня имеют доступ председатель правительства, все зампреды и администрация главы правительства. И мы сейчас набираем темпы и обороты по сбору этих данных. И можно сказать, ну что, была у нас статистика, неужели было недостаточно? Недостаточно, потому что некоторые статистические данные мы можем посмотреть в квартальной динамике, какие-то в годовой, какие-то на следующий, там, в первом квартале следующего года, да, за отчетным. И наша задача все-таки управлять на основании данных, которые формируются на ежедневной основе и не просто на одном виде данных. Это некие датасеты, некие наборы данных, которые делаются под определенной ситуацией. Ситуации могут меняться. Сегодня это у нас СВО, завтра у нас может быть другой вопрос, и мы должны максимально обеспечить качественное пространство для управленца, который в любой момент с планшета может открыть и, основываясь на чистых данных, принимать управленческие решения. То есть это получается вместо статистики или это параллельно с статистикой? Нет, это параллельно. Естественно, наоборот, статистические данные, они являются поддерживающими, но не основными, потому как я говорю, что периодика их получения, к сожалению, иногда бывает постфактум. А принимать решения нужно здесь и сейчас. Понятно, что аналитика периодическая и годовая, она делается, мы устраняем там свои ошибки, думаем, какие виды еще данных нужно учитывать для облегчения принятия управленческих решений первым лицам на основании, там, в том числе статистических данных, на основании показателей социально-экономического развития. Но это огромнейший аналитический блок, который сегодня, и здесь нужно сказать о том, что эти компетенции, они уникальны для государственного сектора. Аналитики всегда были, а вот аналитики по управлению данными — это достаточно серьезная компетенция, которая новая, потому что технологии развиваются. Еще вчера мы себе этого позволить не могли. Сегодня можем, и наша единственная проблема в том, что мы не можем покупать эту компетенцию, она очень дорогая, и нам приходится поднимать ее самим, и растить самим. Да, но, во всяком случае, мы осмелели, мы это делаем. Я думаю, что в ближайшее время достаточно серьезно будем конкурировать и развиваться в этом направлении. Значит, данные — это первый блок. Стратегия — это позволяет нам анализировать и собирать все показатели. Их на самом деле огромнейшее количество в государственном секторе. Показатели эффективности деятельности, социально-экономического развития территории. У нас почти 800 таких показателей в регионе, это колоссальное KPI, количество. Да, KPI там составляет 20%, 45-48% примерно основных показателей стратегии социально-экономического развития. Есть национальные проекты, стратегические указы. И вот
быть в них как рыба в воде, иметь доступ здесь и сейчас у всех на планшете, в своем гаджете к показателям и видеть, какая динамика у этих показателей и что нужно сделать здесь и сейчас для того, чтобы исправить ситуацию и не прийти к тому, чтобы в конце года что-то не достичь, что напрямую влияет, естественно, на качество жизни населения региона. Вот это и есть задача. Вторая — это HR, это люди. Мы понимаем, что нам людей надо развивать, оценивать, понимать, какие заводские приобретенные настройки есть сейчас. Причем самое интересное, что если раньше мы ставили для себя задачу и осмелели на то, чтобы оценивать индивидуума, конкретного государственного гражданского служащего, конкретного чиновника, отслеживать его динамику развития и повышения квалификации, то сегодня мы уже готовы перейти к пазлу, состоящему из команды. То есть мы берем структурное подразделение, министерство, и уже можем понимать, насколько эта экосистема правильно выстроена, и там сидят правильные люди, которые обладают всем спектром компетенций для того, чтобы развивать отрасль. Третье направление — это процессы и проекты. Но в проектах мы уже преуспели, тысячами уже проектов реализуется в республике. 4 года назад идентифицировали себя там 20-15 человек, которые считали, что они проектные менеджеры, они задействованы в проектах. Вот по модели вовлеченности ее Высшая школа инновационного менеджмента сейчас проводит в рамках работы с людьми. Уже более 70% государственных гражданских служащих себя идентифицируют как люди, которые задействованы в проектной деятельности. Для меня это вот бальзам на душу, значит, все делали правильно. Очень большое количество сегодня людей, обученные инструментам, которые позволяют им работать с процессами, их улучшать в постоянном режиме. Ну и данные, вот о которых мы с вами говорили. Ну, вообще в проекте, в этом госуправлении 4.0, был такой посыл от рутины к смыслам. То есть важно было убрать все лишнее, то, что не имеет практической ценности для результата, упростить структуру принятия решений, перераспределить, минимизировать ресурсы, облегчить процедуры, сократить сроки предоставления услуг. И вот тут, на мой взгляд, скроется самая большая сложность. То есть вот как профессионал, скажите, права или ошибаюсь? То есть сложность в том, что очень трудно подобрать те кадры, которые готовы не только хорошо трудиться, но и качественно принимать решения, просчитывая все наперед, то есть в том числе и возможные риски. То есть человек, получается, должен быть не только профессионалом в своем деле, но и сразу иметь параллельно кучу компетенций в нескольких сферах. То есть вот так ли это и как подбирать кадры? Потому что сложнее, такой подход, да, сложнее не подбирать кадры даже, я думаю. Сложнее ответить себе на вопрос, какие эти кадры должны быть. И это точно уже не те кадры, ну, сегодня, честно, та нормативно-правовая база по управлению кадрами, которая создана на нормативно-правовом уровне, она устарела. И сегодня самое важное — это сформулировать, какие компетенции должны наполнить человека, и кто нам нужен под ту или иную задачу на определенный срок причем, для того, чтобы набрать правильных людей, правильно до них донести, что от них требуется. И поставить на правильное место еще. Поставить на правильное место и, более того, определить срок, в который они должны находиться на этом правильном месте. И потом вовремя их переместить на другое, в случае, если они переросли, выросли или, наоборот, задача изменилась. И здесь вот это мы сделали. Слава богу, у нас несколько моделей компетенций: процессная, проектная, стратегическая. Мы теперь понимаем, какие люди нам нужны под те или иные задачи. А что касается поиска, то тут уже дело техники. Здесь уже дело техники, но техника предполагает в том числе мотивацию. Мы понимаем, что в государственном секторе нет такие большие ресурсы для того, чтобы привлекать очень серьезные компетенции. И здесь мотивация заключается, например, у меня только в том, что амбициозная, интересная задача, возможность давать ответственность человеку для принятия решений управленческих. И вот в этом случае, если все это срослось, все это правильно встало на свои места, система начинает работать. На самом деле, если вот у нас такая есть иллюзия, что люди не любят брать ответственность за что-то и нести ответственность за то или иное направление. Очень любят. И у нормального человека это какая мотивация. Поэтому вот здесь правильное управление и правильная позиция руководителя, она решает, мне кажется. Поэтому достаточно нормально. И люди идут, и я хочу сказать, что очень много людей, которые теряют в заработной плате, но приходят на интереснейшие задачи, на очень амбициозные задачи. Из бизнеса приходят, например, там, или откуда? Либо из бизнеса, либо из структур, из корпораций, либо из подведомственных некоторых учреждений, где заработные платы больше, потому что там аналитики, там другой уровень компетенций. Они приходят за задачами, за ресурсами,
за тем, чтобы что-то Менять изменить, в жизни что-то людей. изменить и почувствовать это изменение. Чтобы увидеть, что жизни людей меняются, зависит от их решения, меняется к лучшему. И что они к этому прикоснулись и для этого что-то сделали. Ну что ж, благодарю вас за интересную беседу. Желаю успехов в вашей работе на благо развития нашей республики. Спасибо. На этом выпуск программы «Якутия Лайф» подошел к концу. Меня зовут Ирина Ефимова. Смотрите «Якутия Лайф» по будням в 19:15. Расскажем, чем живет Якутия.